Здесь. Нет, не туда. Да? Тихонечко. Степа, куда мы идем? На первый ряд? Да, ряд первый получается. У меня место первое, потому что я Пойдем на любые места, которые там будут, 3 любых. Да. Предмет, избранный ею, был бедный армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется. Вот, да, вот получается, посмотри Что там. молодой человек пылал равной страстью. И что родители его любезны, заметив взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать. Да, здесь уже можно. А его принимали хуже, нежели чем, знаешь как, отставного заседателя. Наши любовники были в переписке. И всякий день видались наедине в сосновой роще или в старой часовне там. Они клялись друг другу в вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Переписываясь, разговаривая, таким образом они, что весьма естественно, дошли до следующего рассуждения. Если мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам обойтись без нее? Ну, разумеется, что эта блестящая мысль пришла сперва в голову молодому человеку. И что она весьма понравилась романическому воображению Марии Гавриловны. Наступила зима и прекратила их свидание. Но переписка сделалась тем живее. Владимир Николаевич в каждом письме умолял ее предаться ему и венчаться тайно. Броситься потом к ногам дрожайших родителей, которые, наконец, будут тронуты несчастьем любовников и скажут им непременно: дети, придите в наши объятия. Мария Гавриловна долго колебалась. Множество планов побега было отвергнуто. Наконец она согласилась. В назначенный срок она должна была выйти в сад, за садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жаберино прямо в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Накануне решительного дня Мария Гавриловна не спала всю ночь. Она укладывалась, увязывала белье и платье, написала длинное письмо к одной чувствительной барышне, ее подруге, а другое своим родителям. Да, она прощалась с ними в самых трогательных выражениях, извиняла свой проступок неодолимую силу страсти и оканчивала тем, что блаженнейшую минуту почтет она ту, когда, наконец, позволено будет ей броситься к ногам дрожайших ее родителей. Запечатав оба письма тульской печаткой, на которой были изображены 2 пылающие сердца с приличной надписью, она бросилась на постель перед самым рассветом и задремала.
Но и тут ужасные мечтания поминутно пробуждали ее. То казалось ей, что в самую минуту, как она садилась в сани, чтобы ехать венчаться, отец ее останавливал ее, с мучительной быстротой тащил ее по снегу и бросал в темное подземелье, и она летела стремглав с неизъяснимым замиранием сердца. То видела она Владимира, лежащего на траве, бледного, окровавленного. Он умолял ее пронзительным голосом поспешить с ним обвенчаться. Другие безобразные, бессмысленные видения неслись перед нею одно за другим. Наконец она встала, бледнее обыкновенного и слепотворно. Была Григория. Отец и мать заметили ее беспокойство. Их беспрестанные вопросы: что с тобой, Маша? Да не больна ли ты, Маш? Раздирали ее сердце. Она старалась их успокоить, казаться веселой. Наступил вечер. Сердце ее сильно забилось. Она втайне прощалась со всеми особами, со всеми предметами, ее окружавшими. Тишина. Подали ужинать. Дрожащим голосом объявила она, что ужинать ей не хочется, и стала прощаться с отцом и матерью. Они ее поцеловали и по обыкновению благословили. Она чуть не заплакала. Пришед в свою комнату, она кинулась в кресло, залилась слезами. Девушка уговаривала ее успокоиться и ободриться. Все было готово. Через полчаса Маша должна была навсегда оставить родительский дом, свою комнату, тихую девическую жизнь. А на дворе была метель, ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все казалось ее угрозой и печальным предзнаменованием. Скоро в доме все утихло и заснула. Маша окуталась шалью. Взяла в руки шкатулку свою. И вышла на заднее крыльцо. Они зашли в сад, служанка несла за нею 2 узла. Ветер дул им навстречу, как будто силясь остановить молодую преступницу. Они едва дошли до конца сада, на дороге сани дожидались их. Лошади, прозябнув, не стояли на месте. Кучер Владимир удерживал ретивых. Он помог барышне и ее девушке усесться, уложить узлы и шкатулку, взял вощи и лошади полетели. Поручив барышню попечению судьбы и искусству Терюшки Кучера, обратимся
к молодому нашему любовнику. Целый день Владимир был в разъезде. Утром был он у жадринского священника, на силу с ним оговорился. Затем поехал искать свидетелей между соседними помещиками. Первый, кому явился он, отставной 40-летний корнет Дравин, согласился с охотой. О, это приключение, уверял он, напоминало ему прежнее время и гусарские проказы. Он уговорил Владимира остаться отобедать, уверив, что за другими двумя свидетелями дело не станет. И в самом деле, тотчас после обеда явились к нему землемер Шмидт в усах и шпорах и сын капитана-справника, мальчик лет 16, недавно поступивший в Улан. Они не только приняли предложение Владимира, но даже клялись ему жертвовать для него жизнью. Владимир обнял их с восторгом и поехал домой приготовляться. Уже давно смеркалось. Он отправил своего надежного Терюшку в Ненарадово со своей тройкой, подробным, обстоятельным наказом. Для себя велел заложить маленькие сани в одну лошадь. Да. И один, без кучера. Отправился в Жадрино, куда часа через 2 должна была приехать и Марья Гавриловна. Ну, дорога-то была ему знакома. Да, а езды-то? Езды всего-то 20 минут. Но едва Владимир выехал за околицу в поле, как поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел. В одну минуту дорогу занесло, окрестность исчезла во мгле мутной и желтоватой, небо слилось с землей. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Но ему казалось, что прошло уже около 10 минут, а он еще не доезжал и до Жадринского поля. Прошло еще около 10 минут. Владимир ехал полем. Сани то останавливались, то опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления. Прошло еще около 10 минут, а потом полчаса, но он еще не доезжал и до Жадринской рощи. Владимир ехал полем, пересеченным глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось, а с него пот катился градом, несмотря на то, что он поминутно был по пояс в снегу. Наконец он увидел, что едет не в ту сторону. Он остановился, начал думать, соображать, припоминать. Уверился, что должен было взять ему вправо. Он поехал вправо, уже более часа было в дороге, Жадрина было не видать. Метель не утихала, небо не прояснялось, лошадь начинала уставать. Владимир беспокоится, наконец, в стороне. Что-то стало чернеть. Приближаясь, увидел он рощу. Слава Богу, подумал Владимир, теперь уж близко. Он поехал около рощи, надеясь тотчас объехать ее кругом. За ним находилась дорога, скоро он въехал во мрак дерев, обнаженных зимою. Ветер не мог тут свирепствовать. Дорога была гладкая, лошадь ободрилась, и Владимир успокоился. Но он ехал, а рощи не было конца. Владимир с ужасом увидел, что он заехал в незнакомый лес. Отчаяние овладело им. Он ударил по лошади. Бедное животное пошло было рысью, но через четверть часа стало приставать и пошло шагом, несмотря на все усилия несчастного Владимира. Мало-помалу деревья начали редеть, и Владимир выехал из лесу. Жадрина было не видать. Должно было быть около полуночи. Слезы брызнули из глаз Владимира. Он поехал на удачу. А погода утихла
ним лежала равнина, устланная белым волнистым ковром. Ночь была довольно ясна. Он увидел невдалеке деревушку, состоящую из 4 или из 5 дворов, поехал к ней. У первой избушки выбежал из саней, начал стучать в окно. Через четверть часа, через минуту ставень отворился, борода высунулась. «Чё тебе надо?» «Далеко ли до Жадрина?» «Да недалече, верст 10 будет. Отколи ты?» Владимир не имел духа отвечать на вопросы. «Можешь ли ты, старик, достать мне лошадей до Жадрина?» «Да какие у нас лошади?» «Да высылай мне кого-нибудь. Постой, я тебе сына вышлю». «Хорошо, я тебе заплачу сколько угодно». Владимир стал дожидаться. Не прошло и минуту, он вновь начал стучать. Борода показалась, Сталин поднялся. «Ну чего тебе, али ты, прозяб, зайди загреться?» «Да где твой сын?» «Обувается». Ворота заскрипели, парень с дубиной пошел вперед, то указывая, то отыскивая дорогу, занесенную снеговыми сугробами. «В который час?» — спросил Владимир. «Да уж скоро рассвинет», — отвечал молодой мужик. Владимир не отвечал уже ни слова. Пели петухи, и было уже светло, когда достигли они Жадрина. Владимир заплатил проводнику, поехал. Церковь была заперта, поехал на двор священника. А на дворе тройки его не было. Да. Какое известие ожидало его? Но возвратимся к добрым ненарадовским нашим помещикам и посмотрим, что у них делается. Ничего. Старики проснулись и вышли в гостиную. Гаврила Гаврилович в колпаке и в байковой куртке, а Прасковья Петровна в шлафорке на вате, подали самовар, и Гаврил Гаврилович послал девчонку узнать от нее, каково здоровье моей Гаврилы, как она почивала. Девчонка воротилась, объявляя Де, что барышня почивала Де дурно, но что ей теперь легче, и что она Де сейчас выйдет в гостиную. В самом деле, дверь отворилась, и Марья Гавриловна подошла здороваться с папенькой и с маменькой. «И что твоя голова, Маша?» — спросил Гаврил Гаврилович. «Лучше, папенька», — отвечала Маша. «Да ты, верно, Маша, вчерась угорела», — сказала Прасковья Петровна. «Может быть, маленька», — отвечала Маша. День прошел благополучно. Но в ночь Маша занемогла. Открылась сильная горячка. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. И бедная больная 2 недели находилась у края гроба. Никто в доме не знал о погибели. Девушка никому ни о чем не говорила, опасаясь гнева господ. Священник, отставной корнет, усатый землемер и маленький улан были скромны и недаром. Девушка Кучер вообще никогда ничего не выказывала, даже на хмели. Таким образом, тайна
была сохранена более чем полудюжиной заговорщиков. Но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду выказывала свою тайну. Однако ее слова были столь несообразны ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла понять из них только то, что так дочь-то ее была смертельно влюблена во Владимира Николаевича, что, вероятно, любовь была причиной ее болезни. Да? Она советовалась с мужем, с некоторыми соседями, вот что делать. Наконец все единогласно согласились, что, верно, это судьба Марьи Гавриловны, что суженого-то конем не объедешь. Бедность — это ж не порок. А самое главное, жить-то не с богатством, а с человеком. Да, нравственные поговорки иногда бывают удивительно полезны в тех случаях, когда мы от себя мало что можем выдумать себе же в оправдание. Между тем барышня стала выздоравливать, а Владимира Николаевича давно не было видно в их доме. Так решили послать за ним, да? Объявить ему неожиданное счастье. Он же был напуган обыкновенным приемом. Так, но каково было их изумление, когда в ответ на их приглашение получили они это полусумасшедшее какое-то письмо. Так, он объявлял им, что нога его не будет никогда в их доме, и просил забыть о несчастном, для которого смерть остается единой надеждой. Через несколько дней узнали они, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Долго не смели объявить об этом выздоравливающей Маше. А она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев спустя, нашед имя ее в числе отличившихся и тяжело раненых под Бородиным, она упала в обморок. И боялись, чтобы горячка не возвратилась, однако, слава Богу, обморок не имел последствия. Другая печаль посетила ее. Гаврила Гаврилович скончался, оставив ее наследницей всего имения. Но наследство не утешало ее. Она искренне разделяла горесть бедной Прасковьи Петровны, клялась с ней никогда не расставаться. Обе они оставили Виноградов, место печальных воспоминаний, и поехали жить в Энское поместье. Женихи кружились и тут около милой и богатой невесты, но она никому не подавала ей малейшей надежды. Мать иногда уговаривала ее найти себе друга. Марья Гавриловна качала головой и задумывалась. Владимир уже не существовал. Он умер в
Москве, накануне вступления французов. Память о нем казалась священной для Маши. Во всяком случае, она берегла все, что могло его напомнить. Книги, им некогда прочитанные, его рисунки, ноты и стихи, переписанные им для нее. Соседи, узнав обо всем, дивились ее постоянству и с любопытством ожидали героя, долженствовавшего, наконец, восторжествовать над печальной верностью этой девственной Артемизы. А между тем война со славой была кончена. Полки наши возвращались из-за границы. Народ бежал им навстречу. Музыка играла завоеванные песни, тирольские вальсы, арии Жаконда. Солдаты, ушедшие в поход почти отроками, возвращались, возмужав на браном воздухе, обвешанные крестами. Поминутно слышались то немецкие, то французские слова. Время незабвенное, время славы и восторга. С каким единодушием соединяли мы чувство народной гордости и любви к государю. А для него какая это была минута. Женщины, русские женщины, были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоителен, когда, встречая победителей, кричали они: «Ура! Ура! Ура!» Да, и в воздух чепчики бросали. Кто из тогдашних офицеров не сознается, что русской женщине обязан он был лучшей, драгоценнейшей наградой? В это блистательное время Марья Гавриловна жила со своей матушкой в Энском поместье и не видала, как обе столицы праздновали возвращение войск. Но в уездах и деревнях общий восторг, может быть, был еще сильнее. И появление в сих местах офицера было для него настоящим торжеством. И любовнику во фраке плохо жилось в его соседстве. Мы уже сказывали, что Марья Гавриловна все по-прежнему была окружена искателями. Подожди, но все должны были отступить, когда явился в ее замке ранний гусарский полковник Бурнин. Ему было около 26 лет. Он приехал в отпуск в свои поместья, находившиеся по соседству деревни Марии Гавриловны. Марья Гавриловна очень его отличала. При нем обыкновенная задумчивость ее оживлялась. Но нельзя было сказать, чтобы она кокетничала с ним. Но поэт, заметя ее состояние, сказал бы: если это не любовь, так что же? Бурнин был в самом деле очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам. Ум приличия и наблюдения, безо всяких притязаний, беспечно насмешливый. Поведение с Марьей Гавриловной было просто и свободно. Но что бы она ни сказала или не сделала, душа и взор его так за ней следовали. Он казался нрава, очень тихого и скромного, да? Но молва уверяла, что
некогда был ужасным повесой. Но это не вредило ему во мнении Марьи Гавриловны, которая, как и все молодые барышни, с удовольствием извиняла шалости, обнаруживающие смелость и пылкость характера. Но более всего, более интересной бледности, более перевязанной руки, более интересного разговора, молчание молодого гусара более всего подстрекало ее любопытство и воображение. Она не могла не сознаваться в том, что он отличал ее. Но что же удерживало его? Почему она еще не слышала слова признания, не видала его у своих ног? Может, это была робость, гордость или кокетство хитрого волокиты? Это было для нее загадкой. Подумав хорошенько, что же это могло быть, Она решила, что это была робость, неразлучная с истинной любовью. Она положила ободрить его больше внимательностью. Ну и смотря даже по обстоятельствам, можно нежностью. Она приготовляла развязку самую неожиданную и с нетерпением ожидала романического признания. Да, тайна какого рода ни была бы всегда тягостна женскому сердцу. Ее военные действия имели желаемый успех. Но, во всяком случае, Бурмин впал в такую задумчивость, его темные глаза с таким огнем останавливались на Марье Гавриловне, что решительная минута казалась уже близка. Соседи говорили о свадьбе, как о деле уже конченном. А добрая Прасковья Петровна радовалась: Господи, что дочь-то наконец-то нашла себе достойного жениха. Старушка однажды сидела в гостиной одна и раскладывала гран-пасьянс, как Бурмин вошел в комнату и тотчас осведомился о Марье Гавриловне. Так она в саду. Пойдите к ней, а я вас буду здесь ожидать. Бурмин вышел. Старушка перекрестилась и подумала: Господи, его сделай сегодня же и кончится. Нашел Марью Гавриловну у пруда под ивой, в белом платье, с книгой в руках, настоящей героиней романа. После первых вопросов Марья Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор, усиливая таким образом взаимное замешательство, от которого можно было избавиться разве что внезапным и решительным объяснением. Бурмин, чувствуя затруднительность своего положения, объявил ей, что давно искал случая открыть ей свое сердце и потребовал минуты внимания. Марья Гавриловна закрыла книгу в знак согласия.
люблю страстно. Марья Гавриловна покраснела, наклонила голову еще ниже. Я поступил вот так, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас. Ежедневно я поступил неосторожно, предаваясь видеть и слышать вас ежедневно. Марья Гавриловна закрыла книгу, наклонила голову еще ниже, вспомнила первое письмо Сен-Прё. Теперь уже поздно противиться судьбе моей, воспоминания об вас. Ваш милый несравненный образ отныне будет. Но мне еще остается открыть вам ужасную тайну и положить между нами окончательную преграду. Она всегда существовала, прервала живостью Мария Гавриловна. Я никогда не могла быть вашей женою. Знаю, отвечала ей тихо, знаю, что некогда вы любили, но смерти 3 года сетований. Добрая, милая Мария Гавриловна, не старайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, что вы согласились бы сделать вам счастье, если бы... Молчите, ради Бога, молчите. Я знаю, я вижу, что вы были бы моей, если бы... Я несчастнейшее создание. Я женат. Марья Гавриловна взглянула на него с удивлением. Я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена. И где она? И должен ли свидеться с ней когда-нибудь? Господи, что вы говорите? Как это странно, сказала Марья Гавриловна. Но прошу вас, продолжайте. Сделайте милость, но продолжайте же, я расскажу позже. В начале 1812 года я спешил в Вильнюс, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было укладывать лошадей, как вдруг поднялась ужасная метель. И смотрители, и ямщики советовали мне переждать. Я их послушался. Но непонятное беспокойство овладело мною. Казалось, вот кто-то меня так и толкал. Между тем метель не унималась. Я не вытерпел, приказал вновь закладывать и поехал в самую бурю. Ямщику вздумалось ехать рекою, что должно было сократить нам путь 3 верстами. Берега были занесены, и таким образом мы не могли выехать на дорогу и очутились в незнакомой стороне. Я увидел невдалеке огонек и велел ехать туда. Мы приехали в деревню, в деревянной церкви был огонь, церковь была отворена, по паперти ходили люди, стояло несколько саней. «Сюда! Сюда!» — закричало несколько голосов. «Помилуй, где ты замешкался? Невеста в обмороке, поп не знает, что делать. Выходи же скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Девушка сидела в темном углу церкви, другая терла ей виски. «Слава Богу, — сказала эта, — на силу вы приехали, чуть было вы барышнями уморили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Да начинайте, начинайте, батюшка», — отвечал я рассеянно. Девушку подняли, она показалась мне не дурна. Непонятная, непростительная ветренность. Я стал подле нее перед аналогом. Священник торопился. Свидетели поддерживали невесту, заняты были только ею. Нас обвенчали. «Поцелуйтесь», — сказали нам. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Я хотел было ее поцеловать, она вскрикнула: «Ай, не он! Не он!» и упала без памяти.
Свидетели устремили на меня испуганные глаза, а я молча, безо всякого препятствия, вышел из церкви, бросился в кибитку и закричал: «Пошел! Боже мой! Боже мой!» Закричала Мария Гавриловна: «Вы не знаете, что случилось с бедной вашей женой?» «Не знаю. Не знаю. Как зовут деревню?» «Не помню церковь, станцию, в которой я венчался. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул. И проснулся на другой день поутру на 3-й уж станции. Слуга, бывший тогда со мной, умер в походе. Так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой подшутил я так жестоко, и которая так жестоко теперь отомщена. Боже мой! Боже мой!» — сказала Мария Гавриловна, схватив его руку. «Так это были вы! И вы не узнаете меня?» Бурмин побледнел и бросился к ее ногам. Вдруг метелица кругом, снег валит клоками, черный вран, свистя крылом, вьется над санями, вещий сон гласит печаль. Кони торопливо чутко смотрят в темную даль, воздымая гривы. Жуковский, эпиграф повести Пушкина «Метель». Послесловие. 1830 год. Август. Пушкин пишет своему другу: «Осень подходит, а у меня такое состояние, в котором я не могу ничего писать. В таком состоянии можно писать только эпиграммы, а не что-то серьезное». В этом году он влюбился по-настоящему впервые, Наталью Гончарову, но поссорился из-за приданого, за Гончаровым не было ничего, из-за приданого. Свадьба была расстроена, он делает предложение Наталье Гончаровой, ссорится с тещей будущей, свадьба расстраивается, и в таком подавленном состоянии он приезжает в деревню Болдино. Первое стихотворение по приезде в Болдино были «Бесы». Казалось, уже ничего, никакого выхода нет из этого кризиса душевного. Только бесы кружат над тобой. Он не знал, что ему делать. Впрочем, вскоре от Натальи Гончаровой получает прелестное письмо, в котором она соглашается выйти замуж за поэта и бесприданного. Пушкин будет брать взаймы деньги, чтобы свадьба состоялась, но что творилось в душе поэта той болдинской осенью 1830 года. Из-под пера так и вылетали произведения. Маленькие трагедии, домик в Коломне, стихотворения, а еще 5 прелестных повестей, как они быстро были написаны. Гробовщик, станционный смотритель, барышня-крестьянка, выстрел и метель, где метель является каким-то живым существом, роком, которое все расставляет на свои места. Пушкин дает влюбленному только имя, еще неопытному, который
который хочет убежать из дома вместе с невестой. Это делается неподдержанный Богом поступок. Застает метели Владимир Николаевич. И человеку, уже прошедшему войну, полковнику, дают фамилию. Повесть о первой любви, о роке «Метель» Пушкину была написана всего за один день. Поэта, писателя, драматурга. К дню рождения 6 июня будем отмечать праздник, большой день рождения Александра Пушкина. Ольга Букарова и Марина Пулькина. Браво! Спасибо всем, кто пришел сегодня, кто ходит на наш спектакль. Сегодня мы закрываем, да, сезон. Нет, у нас еще 17 июня замечательная, удивительная сказка Андерсена «Русалочка». Эта сказка удивительная. Она послужила для другого великого, мы сегодня говорим о Пушкине и о великих людях, о слове, для летчика, антифашиста Антуана де Сент-Экзюпери, послужила тем, что, лежа в госпитале, когда началась мировая война, вторая, под влиянием «Русалочки» он напишет своего маленького принца. Это сказка только для взрослых. То, что показывает мультфильмы, это не то. Там надо читать. То лишь для прорастания души. Это как Пушкин, как великий русский Пушкин. Разгадывать, раскапывать, почему, от чего, зачем, задавать массу вопросов, почему он так написал, от чего это все. Вот такие у нас писатели, поэты, такой Пушкин. А мы приглашаем вас 18-го, я закончу свою мысль, начатую, куда-то ушедшую вдруг. 17-го приглашаем на «Русалочку», на удивительную историю. Сценография в этой сказке полностью придумана Олей, композиционно. Если кто-то придет, если вы придете с детьми, можно только, в 10 лет. Для подростков очень хорошо. Вы не пожалеете. 15. У нас в спектакле Таня Ванина, диктор, мой коллега, спрашивает, видите, у нас интерактив такой. У нас сегодня не просто, у нас еще в начале звучал эпиграф блистательного диктора. Вот всегда нужно говорить о наших больших людях. Анатолия Евгеньевича Жарова. И спасибо, да, что мы записали, успели много лет назад. Это наш коллега, который ведет парады, у нас вел парады. И в том году, 11 июля, его не стало. И мы всем радио, я когда-то работала, мне посчастливилось диктором работать с великими нашими людьми, дикторами. Спасибо, Таня, тоже моя коллега. Спасибо вам всем. Вот что такое слово? Как Тютчев, который написал всего 300 стихотворений, нам не дано предугадать. Да? Ну и дальше вы все знаете. Спасибо вам за душу.